Приветствую вас, друзья! Меня зовут Татьяна Курганская. Я арт-коуч и соорганизатор этого замечательного международного фестиваля арт-коучинга под названием «Летай». Я, Алена Щербюк, Лина Бесчастная, соорганизаторы этого фестиваля. Мы решили познакомиться с вами, и для этого хотим провести маленькую арт-коучинговую технику знакомства. Вспомните сейчас, сколько вам лет. Кто не помнит, подсказываю, вы можете посмотреть в паспорте, сколько вам сейчас лет. Я шучу, конечно же. Подумайте о том, на сколько лет вы себя сейчас чувствуете. Вот кто вы в душе, насколько вы сейчас взрослы, молоды в душе. Для самых смелых предлагаю оставить в комментариях для нас сообщение. Нам будет интересно узнать, кто находится в нашей чудесной группе и сколько вам лет, как вам кажется. А теперь предлагаю маленькую арт-коучинговую технику. Подумайте, пожалуйста, о том, вот вы сейчас вспомнили, сколько вам лет. Точнее, вы подумали о том, сколько, как вам кажется, вам лет в вашей душе. И представьте себя в виде птицы. Вот какой-то конкретной птицы. Может быть, вы не знаете ее название. Может быть, это какая-то фантазийная птица. Может быть, вы еще зародыш в яйце. Может быть, вы уже такой молодой птенец, оперившийся хорошо. Может быть, вы взрослая птица. Возможно, вы уже довольно такая солидная птица, такая важная птица, такая немножечко уставшая птица. Кто вы сейчас по вашему внутреннему состоянию? Представьте себя, пожалуйста. Представили? А теперь представьте, что вы где-то, может быть, высоко-высоко в горах или где-то, не знаю, у речки. Вы сидите в гнезде. И тут налетает ветер, такой сильный-сильный ветер, такой не бушующий ветер, но такой довольно сильный ветер. И этот ветер ваших возможностей. Как вы поступите с этим ветром? Вы спрячетесь глубоко в гнездо, прикроетесь вот так вот еще крылышками и не будете вылезать, пока ветер не успокоится. Или же вы будете смотреть по сторонам и думать, а что же делать, а как поступят другие птицы сейчас вот с этим ветром. А может быть, вы просто спокойно расправите крылья и подниметесь и будете парить на этом ветру. И вы используете этот ветер для того, чтобы насладиться, для того, чтобы быть счастливым и смотреть свысока, не прилагая при этом особых каких-то усилий. Как вы используете этот ветер? Подумайте об этом. А сейчас верните свою птицу обратно в гнездо, и я даю вам маленькое домашнее задание. Поразмышляйте на этих выходных о том, какая вы птица сейчас по отношению к своей жизни, к своей семье, к своим каким-то мечтам. И как вы используете этот ветер, который однозначно, очень часто, с частой периодичностью дует в вашей жизни, но вы не используете этот ветер. Подумайте об этом. И если захотите, мы будем очень рады. Поделитесь с нами в комментариях. Мы желаем вам всегда попутного ветра и использовать возможности на полную мощность. Расправляйте крылья, друзья, и летите. Всего вам доброго и до новых встреч. С вами была Татьяна Курганская.